Мільйон знищених росіян на за задане території тимчасової Росії. Вітаю збройні сили та наші спецслужби та перші кадри. Падіння літака про це та не тільки Говоримо сьогодні з Романом Світаном. Пан Романе раді вас вітати. Дякую, що знайшли час. Бажають здоров'я друзі. Одразу ставте цьому відео лайк. пишіть свої коментарі щодо тих тем, які ми прямо зараз будемо обговорювати. Це дуже важливо, тому що з вашою підтримкою це відео подається комога більше людей. Пишіть, що ви думаєте про день Росії, про падіння літака? Цікаво ваша думка, і цікаво почитати, що ви думаєте, бо в нас точно. Думаюча аудиторія, пане Романе, напередодні глубінний народ святкував День Росії. Дронове вітання з Днем Росії прилетіло на Курщину. Маємо відео зараз покажемо загрозу БПЛА. Також мали Орловській, Тульській, Рязанській, Тамбовській, Калузькій, та Липідські областях та інших регіонах тимчасової Росії. Точно сумувати їм не прийшлось. Пане Романе, якби ви оцінили те, що напередодні відбувалося на території Росії, як наші спецслужби вітали з днем території. Тимчасова Росія та загально питання філософське: що святкували на вашу думку Росіяни? Ну, я думаю, поздравлять уже будуть сьогодні, в п'ятницю 13-е. І в п'ятницю 13-го. В продовженні дня, я думаю, в течение дня гімштаб покаже, що діли ну, вряд ли це спецслужби, скорее всего, це работа Сил оборони. то есть нашей армии. Это видна системная работа, удары по военным объектам, именно системные удары, плановые так называемые, подготовка, которым ведется не одну неделю. И использование тех сил, средств, которые были задействованы, говорит как раз о том, что работают уже силы беспилотных систем, работает армия, воздушные силы, работает военно морской флот, то есть это уже армейский подход. Тот, которого мы давно ждали. Спецслужбам надо сказать спасибо за их помощь, пока остановились авиация и армия как таковая становилась на крыло беспилотников, спецслужбы поставили свое плечо и главное управление разведки и служба безопасности Украины. Но ну, сейчас они будут заниматься своими уже делами непосредственными, а реально уже эстафету берет на себя армия Украины и эта эстафета, ну она как, как минимум видна плановость работы. А раз так, то дело времени, везде кумулятивный эффект. Эффект накопления будет идти, и мы будем постоянно говорить об уничтожаемых военных объектах. Единственное, что хотелось бы, чтобы наша армия продолжила работу по российской нефтяной и нефтегазовой отрасли. Это основная отрасль России, которая, возможно, при ее уничтожении возможно развал Российской империи. То есть, а это нам очень важно. Из развала Российской империи нам войну у, у этой империи не выиграть. Потому а это единственный механизм, как ее развалить. То есть уничтожить нефтегазовую отрасль. Это так называемая игла каще у россиян или там ахиллесова пята, как угодно можно назвать. Оно само и так должно сгореть. Ему надо просто помочь. Абсолютно, пан Романа с вами потому бо Россия має бути и точно Її мають розвалити збройні сили України і наші партнери, і з ним так званий Росії привітав і Генштаб збройних сил України на опублікувавши цифру в мільйон вбитих та знищених. Також ми її зараз покажемо. Бачимо вже окупантів. Тут треба ваша аналітика стосовно цієї цифри, як вона на вашу думку формувалася? Бо давайте об'єктивно різні цифри були і від президента України і від штабу і від наших західних партнерів. Тому як на вашу думку ця цифра формувалася, і е, теж загальне питання, чи можуть такі цифри хоч якось змусити росіян не йти на війну в Україну? Бо тут ми пам'ятаємо заяву головкомозалужного про те, що після 100-150 втрат вбитими та пораненими окупанти, ворог росіянам можуть щось та задуматися, але як бачимо, нічого не міняється. в ну, последнее время э, было уменьшенное количество э, уничтоженных россиян. Э, я думаю, как раз подгадывали э, под этот так называемый э, день россиян, как раз миллион, чтобы им показать. Ну, если уже в качестве иронии или там или сарказма, так, отпускали иногда россиян на, на погулять, называется, для того, чтобы цифру показать миллион как раз в день российской так называемой империи. Непонятно, что за день, правда, но дело такое. А реально, конечно, российскую империю надо разваливать. Причем развалит ее в том числе и республики, и силы сопротивления, которые сейчас есть и давят на Россию. Единственное, что надо четко понимать, вот этот миллион, который мы сейчас, о котором мы сейчас говорим, уже на второй пошел и второй, и третий, и пятый никак не приведут к развалу россиян. Почему? Потому что все практически рекруты российские, рекруты, то есть они идут за длинным рублем, это наемники так называемые. Их 1, 2, 5, 10 миллионов может быть, и их потеря абсолютно никак россиян ни к чему не подвигнет. Потому только экономика, только экономическое давление, развал российской российской нефтегазовой отрасли. Вот только это, возможно, приведет к развалу России, как в свое время привело именно экономическое давление мирового правда, на Советский Союз. Советского Союза нет уже больше 30 лет. Друзья, что вы про это думаете? Прямо сейчас оставляйте свою думку что до так званого свята, так званой России. Интересно, ваша думка, тоже оставляйте ее в комментариях под этим видео. Також, пане Романе, хочеться тут обговорити більш детально ситуацію на полі бою. Бо напередодні командир, заступник командира 3 3-го жбер Жорін в інтерв'ю нашим колегам запевнив, що під гідою так званих навчань Білорусі Росія може піти наступом на Київську, Волинську, Житомирську, Рівненську та Чернігівську області. Очевидно, що їм доволі тяжко вдасться таке е, військове е, військова задача, але давайте об'єктивно е, тут. Наскільки дійсно такий сценарій він вірогідний? Бо очевидно, що від мети захопити Київ не відмовилися на четвертий рік великої війни? От як ви це сприймаєте, в якому форматі це може бути ДРГ чи широкомасштабний наступ на ці регіони? Та загально наскільки ця задача вона можлива для окупантів? Ну, россияне могут и в Соединенные Штаты начать вторжение. Допустим, на востоке, там 86 километров через берега в уже Аляска. Мочь-то они могут, но это же две разные разницы, хотеть и мочь. И хотеть они могут. Дело в том, что для того, чтобы нападать на Украину со стороны Беларуси, россиянам надо развернуть там около 300 тысяч войск, где они их возьмут. Это только вывести из э, Крыма, из сухопутного коридора, ну, вряд ли это реально. То есть теоретически это, конечно, возможно. Поставили задачу, вышли, там, по до полумиллиона могут, там, 200 тысяч оставят на хозяйстве, так сказать, на Донбассе, а 300 тысяч перебросят на, на Беларусь, тогда да, тогда это возможно. Вот это должны сейчас уже начать делать. А этого как раз не не видно, по крайней мере, стартов. Диверсионные группы, конечно, могут заходить, они сейчас заходят, то есть пытаются. Разведка, по крайней мере, армейская, она заходит на глубину до 30 50 километров э, по, под определенные задачи. Но со стороны Беларуси вряд ли белорусский режим это позволит э, вместе с китайским, в том числе, потому что будет полностью уничтожена белорусская экономика, а там уже и китайские деньги, большие китайские деньги, белорусская экономика это и нефтеперерабатывающие заводы, до которых нам достать там 50 километров РСЗО завода станет, это и Белкали, это и остальные производственные мощности Беларуси, в которых уже непосредственно сидит Ким Чен, вернее Сидзинпин, ну тоже ин в конце там какой-то. То есть э, вряд ли это возможно чисто уже с экономической точки зрения не дадут ни Лукашенко, ни э, Китай не даст э, России, допустим, развернуть какие-то действия против Украины. Я тут больше, э, допустим, могу спрогнозировать, что действия какие-то будут против стран Балтии. Вот это еще более-менее возможно. Ну, то есть, там Эстония, особенно район Эстонии, Эстонцы под ударом таким серьезным. Латвия, может быть, Литва вряд ли, потому что там все-таки. 100 километров границы с Польшей есть прямое сообщение, по крайней мере. А вот у Эстонии и Латвии могут быть проблемы, тем более там достаточное количество так называемых зеленых человечков сейчас на данный момент уже инфильтровано в эти республики россиян. Поэтому возможность туда, ну и тоже для того, чтобы выполнить какие-то операции, им надо развернуть хотя бы 150-200 тысячные войска. Тоже на данный момент пока их не видно. Тому патому теоретичну можливість, звісно, можна її розсматривати. Ну как практичською, пака ПАК на даний момент еще раз потерюсь? На даний момент немає такої підготовки, також пане Романе, Wall Street Journal напередодні вийшов з публікацією про те, що в травні РФ захопила більше української території ніж майже в будь-який інший місяць кінця 2022 року, оскільки Кремль наполягає на літньому наступі, щоб створити на заході певне враження, що перемога вже в його руках. Чи дійсно ви погоджуєтеся з такими цифрами, що РФ захопила більше української території ніж за певні місяці 2022 року, що це означає на практиці? Та загально як би ви оцінили динаміку ворога на фронті нині? Да, ні везде зав'язли. Ну тут кілометрами квадратними милями як угодно ведрами не зміниш. Они зав'язли, у них нет стратегічної ініціативи. Повністю у них де, ні ни на якому участі. из-за того, что часть резервов российских была сожжена перед 9 мая. Они готовились к летней военной кампании 2025 года. У них была определенная оперативная пауза весенняя. Мы увидели накопление техники, накопление боеприпасов, личного состава. Но перед 9 мая была поставлена задача добежать с Дуру до, до Днепропетровской области, захватить э, там несколько наших... Луганскую область, захватить несколько наших населенных пунктов, там Покровск, Константиновку. Стояла задача выдавить наши войска с некоторых участков Курской, Белгородской области. Ничего не не выполнили перед 9 мая, но резервы спали. И сейчас этот недостаток резервов как раз дает о себе знать. Темпы продвижения россиян очень маленькие. Без стратегической инициативы, без оперативных прорывов, максимум тактические какие-то успехи, и то по тем направлениям, которые не дают планировать дальнейшее развитие наступательных операций. потому, можно сказать, летнюю военную кампанию 2025 года россияне уже угробили. Они ее угробили, выполняя политические задачи перед 9 мая. Ну а дальше будет все зависеть, все будет зависеть от возможности наших войск противостоять российских, российским наступательным операциям, на уже тактическом уровне. Також, пане Романе, тут ми пам'ятаємо заяву від російського диктатора Путіна про те, що РФ має значно наростити можливості сухопутних військ в некоротші терміни. Наскільки така заява російського диктатора вона лягає в той месте, ми от з вами зараз обговорюємо, і що простими словами означає така заява ворога і диктатора Путіна? Ну, он не говорил об увеличении количества сухопутных войск, он говорил об увеличении боевой э, мощи или способности сухопутных войск в кратности. И это, скорее всего, реакция, ну, вот это уже видно, скорее всего, реакция на назначение командующим сил беспилотных систем Мадера, то есть Броуди и его команды. Дело в том, что если сейчас будут возможность у Мадера развернуть на все, на весь род войск, сил беспилотных систем, те на положительные моменты, которые он в своей бригаде смог развернуть, то у россиян будут очень большие проблемы по всей линии фронта и на оперативно-тактической глубине. То есть это где-то до уровня 70-100 километров. И вот Путин понимает, а скорее всего аналитики работают у Путина. Они ложат, поклали ему на стол аналитическую записку по этой большой проблеме. Впереди у российской армии. Вот команды матера. И от на постановки задачи и ее выполнения. И испугавшись, сейчас идет задача, ставится задача кратно увеличить возможности сухопутных войск. Противодействию как раз технологическим новшествам нашого нового командувача. також. Пане Романе, хочеться з вами обговорити як з льотчиком-інструктором з авіаекспертом, Людина, яка точно розбирається, на жаль, і в авіакатастрофах про те, що напередодні відбулося. Маємо трагедію в літак так. Цивільний тут немає жодного відношення до військової історії. Ми зараз бачимо кадри. Пане Романе, загинуло майже всі люди. Одна людина за попередньою інформацією, вона вижила. Попередньо 200 людей загинуло. Що вам відомо про цю авіакатастрофу? Бо багато різної інформації, багато фейкової інформації направду є версія про те, що є певні проблеми були з двигуном, є історія з людським фактором. Ваш аналіз тут потрібен, що сталося, і як ви розцінюєте такі авіакатастрофи, які трапляються. ну, с одной стороны, самый безопасный транспорт именно авиация, с другой стороны, любая катастрофа является достоянием всего человечества, имеется в виду, в информационном потоке. И, конечно, это большая боль для всех родственников погибших. И радость, может быть, для одной, одного человека, который выжил, и его родственников. Но, тем не менее, это, конечно, катастрофа. Исходя из, по крайней мере, тех данных, которые есть, и то, что мы видели на, на видео, летчик, то, летчики пытались после взлета выровнять -то самолет, то есть удержать его, скорее всего, либо отказ от движков, либо топливной аппаратуры, либо системы управления самолетом. Но летчики до последнего управляли самолетом, пытаясь вывести его за пределы э, города и попытаться посадить, по крайней мере. Ну, вот видно было его движение. Хотя здесь большая проблема нахождения э, аэродромов в городских застройках. Это очень большая проблема. Самолеты и на глиссаде при заходе на посадку, на взлетном курсе. Но если случается какая-то проблема, и если э, полоса и взлетные, и, и посадочные курсы находятся э, над городскими застройками, это большая беда для населения. Здесь э, раньше в свое время вдоль, или, по крайней мере, вдоль этих глиссадных и взлетных путьсов нельзя было строить ничего и никак. Иногда бывает, особенно в странах третьего мира, бывает полосы прямо в городах находятся. Да и у нас та же самая кар картина. Посмотрите на жуля. Самолеты, когда заходят или взлетают, ну страшно, не дай бог, что он падает, он падает на город. И там будет намного больше проблем на земле, чем, допустим... Потому здесь, еще раз повторюсь, скорее всего, все-таки какая-то проблема, зв'язана либо з двигателем, либо з системою право. Також, пане Романе, маємо коротке відео, зараз я пропоную передивитися і перейдемо ще раз до обговорення. Тут, пане Романе, треба додати, що як повідомляє за попередню інформацію: ЗМІ, злетів та майже за хвилину впав, тобто політ був дуже короткий, і Boeing 787 компанія. Майже не встиг набрати висоту. Ми це бачимо зараз на кадрах. Тут, пане Романе, хочеться вашої аналітики стосовно того, як ця зокрема авіакатастрофа вплине на авіацію на світову авіацію, який досвід виносить і авіаексперти, і льотчики безпосередньо, і загально які попередньо які підсумки можна зробити після цієї страшної авіакатастрофи. Ну, летчики управляют самолетом, видно однозначно, до, до удара. То есть пытаясь дотянуть до какого-нибудь места посадки или, по крайней мере, удара землю более-менее непроблемного, ну, не получилось. Бывает такое в воздухе. Ну, а реально, конечно, любые катастрофы, о них можно говорить только после полного расследования. То есть сейчас соберут все все части самолета, которые остались, соберут этот самолет заново, то есть практически соберут еще раз этот самолет уже из из узлов и запчастей. потом целая комиссия расследует, исходя из возможных возможных, по крайней мере, механизмов этого происшествия, понять причину, почему как. дальше дальше пойдут определенные исследования и потом пойдут рекомендации, как действовать в особых случаях, там в этом в этом случае, допустим. Поэтому это очень длительная работа, она иногда затягивается на месяцы, а быстро мы вряд ли что -то узнаем. Абсолютно, под Романа с вами положимся. Страшна трагедия, будем обговорювати это за з и с вами детали, которые будут з'являтися. Вже згодом пан Романе, дякую вам за цю розмову. Дякую за вашу аналітику, за вашу позицію. Роман Світан, Льотчик, інструктор, полковник запасу української армії. Традиційно щодня відповідає та роз'яснює самі теми. За вами був Владислав Соловйов. Друзі, прямо зараз ставте цьому відео лайк. Також пишіть свої коментарі щодо тих тем, які ми обговорювали щодо цієї авіакатастрофи. Щодо Дня так званої Росії там чи території тимчасова Росія. Ваші думки, емоції, враження можна залишати під цим відео. На вашу думку, які сюрпризи готують наші спецслужби для росіян? Також не забувайте про підписку. то побачимось в ефірі на 24-му.